Всем привет, друзья, с вами Кивлянин, ребят. Ну что, давайте пройдем сотый бой, но до этого откроем мы, конечно же, награды воин фракции, да, не особо у нас накопилось, по одной на пути новичка, как видите, сейчас нахожусь на аккаунте. Конечно же, среднячка, можно так сказать, наверное, ближе. Откроем, получим смоука, ребят, потому что смоук как воздух необходим на пути новичка, который, да, вы знаете, помогает проходить тот или иной бой, конечно же. Давайте получим награду здесь, войны фракции, да, и перейдем на сотый бой. И, конечно же, получим еще награду воин фракции за чемпиона на моем основном аккаунте. Понеслись, друзья. А тем самым временем не получаем мы смоука. Я не знаю, сколько уже сезонов. Ребят, извините, у меня здесь ремонт происходит, да, может какие-то будут посторонние шумы, так что ничего не поделаешь, вот приходится снимать в таких условиях. Сколько я уже сезонов, ребят, и нифига смоука я не могу получить. Ну что поделаешь, да, никак он не получается, хотя процент там неплохой у меня. Смоука, друзья. Ну что, через секунду мы переходим с вами, очутимся на моем основном аккаунте. А пока, я надеюсь, вы подписались, конечно же, на канал. Лайк, комментарий по-братски с вас. Поехали на основной аккаунт. Ну что, поехали. Давайте получим награду воин фракции, да. Не хотел накопить много, но я не буду этого делать. Ладно, давайте, видите, не получается. Вот такие вот тоже косяки. Надо закрыть, почту еще раз открыть. И только после этого нажимаются вот такие вот небольшие косяки, друзья, в игре. Давайте откроем сразу все и получим алмазную карту. Ну-ка, есть, ну... Блин, Нубсайбет, это он мне уже, наверное, 20-м бы был Нубсайбет, а не 10-м, да. Уже не знаю, сколько раз он не выбил. Вот чемпиона, друзья, я выбил. Фартит реально фартит. Сейчас кого-то, может быть, да, будет зависть, да, конечно же, накрывать, друзья. Но зависть — это плохое чувство, так что гоните ее от себя, да. Свою жабу эту задушите. Опять Нубсайбот, друзья, Нубсайбот, я уже не знаю, какой раз я получаю, реально, он был 20-м у меня уже, друзья, то есть за чемпиона, да, некоторые блогеры говорят, что за чемпиона нереально Нубсайбота получить, да, там за мастера, за великого мастера, нет, друзья, реально, очень реально, я прокачал только с чемпиона Нубсайбота, ребят. Ну что, давайте пройдем фатальную башню Старшего Ветра, почему мы здесь сегодня собрались в данный момент, да, это такое событие очень серьезное. Здесь Синдел нету, я думал брать команду МК-11, еще МК-11, Кабала брать для контры, да, Синдел. Но, в принципе, друзья, будем, наверное, все-таки проходить ударниками. Да, тут будет здоровье у них прилично, не знаю. За одну попытку, наверное, я не пройду здесь, ребят. Смотрим, здесь туз в рукаве, мотока, да, вот кинжал этот боевой, да, и блокбрейкер, да, кровавый сосуд. Что у нас здесь? Томагавк этот, да, тоже племени мотока, змеиная, да, сукаташ, да, и, конечно же, родной блокбрейкер, да, это племенная повязка, друзья. И на Фуджине тут шляпа, это гадская шляпа, друзья, есть тут в рукаве. Короче, заряжены максимально, заряженные персонажи. Думала взять МК-11, может быть, стоило взять МК-11, даже не знаю, ребят. Но решил все-таки попробовать ударниками, все-таки Джона догнать до минималочки, чтобы с него вылетал максимальный урон. Ну и меняться, не знаю, будем реже или чаще. Это мы с вами сейчас все посмотрим. Давайте посмотрим на снаряжение моего Скорпиона ударной группы, который не докачан у меня, друзья. Не докачан, опять же, повторюсь, это боль моя, но он, я думаю, где-то мне и упадет. Может быть, сейчас даже и упадет. Здесь блокбрейкер, конечно, темная мантия. Церемониальная трубка, которую, друзья, видите, получилось мне даже выговорить с первого раза. Вдоводел, может быть, трубку прокачать было бы не очень неплохо, да, конечно же, получить за 200-й бой, если я его дойду и пройду, конечно же. Кинжал духов, змеиная кожа племени мотока, счастливая шляпа, тоже ее надо докачивать до иксов однозначно, друзья, будем что-то делать с этим. Даже если не получится за это время, за месяц прокачать, то придется открывать, ну, донатные наборы. Друзья, пишите, стоит ли мне открывать донатные наборы или нет, как вы считаете, да, как... Если вы считаете, что стоит, тогда будем, конечно же, открывать. Вот такое снаряжение на Кэсси, в принципе, тоже неплохое снаряжение. Блокбрейкер есть, сопротивление отрицательным, да, сукатаж и этот томагавк, этот, да, как он называется, или как он правильно. Ну что, давайте начинать, давайте не затягивать. Хотела раньше запустить, конечно же, этот бой, друзья, но, конечно же, немножко затянул, надо было намного раньше выпускать. Друзья, поехали, поддержите меня, потому что очень тяжелый бой, сейчас будет энергии максимум, да, максимум зусиль в відомому цій битве, да. Поехали, будем пробовать, будем посмотреть, что будет получаться, конечно же. Вот, Фуджи нам будет очень много всего мешать, надо будет меняться между Скорпионом и Джоником, ну и может Кэсси еще будет выскакивать где-то, да, чуть-чуть. Не делайте ошибку, сейчас нельзя атаковать, пока не начался бой, мы ждем, пока он выберет одного из трех, призовет, да, и поехали, друзья. Здесь, конечно, накопление силы вообще ни о чем, пробой есть. Вот так, потихонечку мы его разваливаем, ребят. Потихонечку, совсем тихонько мы его разваливаем. Давай привязочку, ну-ка. Нет, привязочки нет, истощение есть. Сопротивление кровотечению. Так, может, надо было и поменяться, наверное. Не знаю, даже не знаю, ребят. Но, наверное, сделаем это вот так вот. Иди сюда, подхил есть. Но мне подхил, в принципе, особо не нужен, конечно же. Но так, не вздумай.
И давайте первый спецприем опять в блок. Короче, друзья, нет, за одну попытку никак не пройти нам этот с вами бой. Так, Фуджин, зараза, сейчас он не даст ничего сделать, друзья. Первый спецприем, решил я первый спецприем закинуть от Кэсси, потому что на второй бы просто бы меня не хватило, друзья. Мог бы просто-напросто я не накопить, ребят, на этот спецприем. Давайте мы, знаете, что сделаем, ребят? Давайте мы сейчас этого Фуджина немножко, да, истощим. Вот так вот, смотрите. Вот зараза. И принимает, конечно же, истощение, классное истощение провел Ночной Волк против нас. Ты будешь пробивать хоть немножко, хоть чуть-чуть, будешь пробивать или нет? Вот, ловим мы Фуджина на первый спецприем. И 126 всего лишь, ребят. Истощение силы есть. Привязочка, кажется, тоже есть. Друзья, давайте будем подлавливать его вот так вот на контратаке. Это не получилось. На контратаке привязка почему-то не... А вот есть привязка, слава богу. Да как же ж так? Сработала привязка, но он, гаденыш, смотрите, что он вытворяет нам. Он блокирует спецприем. Не блокирует, друзья, не блокирует спецприем. И знаете, что я сделаю? Вот так вот я сделаю. И первый спецприем, сопротивление к оглушению. Это плохо, это нехорошо. Привязочка должна работать, да, конечно же. Давайте его еще раз вот так вот сделаем. Вот такую вещь, смотрите. И второй спецприем от Кэсси, друзья. Второй спецприем, ну давай. Есть, друзья. Фуджин должен улетать. 254, пробитый щит, да, улетает. Фуджин есть. И первый спецприем я сразу же закидываю от Кэсси, ребят. 44 секунды, да. За одну попытку я уже вижу, ребят, что за одну попытку, ну просто, ну никак. Смотрите, не истощение у меня не прошло, кажется. Ух ты, 393 вроде, 391. Неплохо, друзья, неплохо, в принципе. Давайте разрывать. 38 секунд. Если бы проходили вот эти вот... опа, ловим мы без блока его, кажется, ловим. Так, давайте, давай, ну, гаденыш, давай, ливень. Так, ой, отлично, давай критулю хорошую. Нет, 120, всего лишь 120, полечился Скорб, но мне это лечение как мертвому припарка. Давайте еще раз и сразу же переключаемся на Джона, друзья. На Джона переключаемся, давайте. Сразу стреляю, я даже не буду, ребята, тратить время на обычные удары, сразу же. Ёлки-палки, ливень на нас, кажется, ливень есть. Ай-яй-яй, это он сейчас нас... Нет, все отлично, 15 секунд, ребят, 15 секунд. Отлично, 14 секунд у нас есть. Давай, гаденыш. Жаль, очень жаль. И давайте еще раз стрельнем первым. Очень жаль, конечно же. Так, и тут у нас сейчас срезается, опять у нас спецприем срезается. Нет, друзья, не срезается, но у нас не хватает, ребят, не хватает у нас дамага. Просто не хватает дамага. 3 секунды. Почти развалили, друзья, посмотрите, за одну попытку почти развалили, ребят. Я считаю, даже сотых боссов я прошел лучше, чем 80-х боссов. То есть попытка была первая, намного лучше, чем 80-х. А вы пишите в комментариях, конечно, как вы считаете. 80-е боссы я прошел как и сотые, именно по первой попытке, судите, друзья. Мне кажется, это было лучше, конечно же. Посмотрите, почти убил, друзья. Если бы до кобы много моментов, но, в принципе, Джон здесь выстреливал со Скорпионом, в принципе, неплохо. Да и Кэсси тоже тут разрывала, в принципе, неплохо. Поехали, давайте дальше, давайте добьем этого ночного позорника, ночного волка, да, и, конечно же, получим нашу с вами гарантированную алмазочку, конечно же, поехали. Фух, я аж запрел, ребят, честное слово, аж все напряжение сумасшедшее такое, конечно же, ну, сотый бой, понятно, хотелось с одной попыточки, но не получилось, друзья, не получилось. Пишите, за сколько попыток вы прошли сотый бой, какой командой вы прошли. Может быть, надо было взять МК-11, конечно же, МК-11, может быть, надо было взять и попробовать, да, контролить МК-11 с Скорпионом, конечно же, я не знаю. Давайте посмотрим, сколько секунд не хватило мне. Вот опять микрофрезы какие-то пошли, и я вот в этот момент, я потерял инициативу, ребят, очень-очень потерял инициативу в плане, смотрите, сколько секунд, 9 секунд, ребят, не хватило, 9 секунд не хватило, даже меньше, если бы не было этого фреза, вот только что, который, да, какого-то лага, не знаю. Вот, и хватило 9 секунд, не хватило, чтобы пройти с одной попытки, ребят. Пишите, интересно будет узнать, с какого попыток вы прошли, друзья. Ну что, и, конечно же, ребят, получаем нашу гарантированную алмазку. Я надеюсь, это будет, конечно же, на слияние или новая алмазка, это Люкан, Бог огня, друзья, или Скорпион МК-11. Не 11, а ударной группы. Кэсси Кейдж ударный, это боль сотого боя киевлянина. Друзья, видите, напряг какой сумасшедший, да? Ай-яй-яй-яй-яй. Так старался и получаем самое интересное ту алмазку, которой мы только что сражались, да, против боссов. Ну ладно, ничего страшного, еще будет у нас 180 или какой там бой, тоже процент будет на алмазку, да, и 200, конечно же, тоже гарантированная. Я надеюсь, 200 меня порадует больше, чем это, конечно. Может быть, Люкана, Бога огня, и получим за 200-й бой. Еще есть обычная башня и фатальная. Конечно же, нацелен я на Бога огня Люкана, и было бы неплохо. Барака ящера этого нового, конечно же, непонятно, когда вкинут. Я думал, все-таки он будет вкинут вместе с фаталочкой, но все-таки решили отсрочить немножко, да, разрабы, то есть, чтобы нас не закидывать часто очень персонажами новыми. Это, в принципе, правильно. Согласен с ними, друзья. Всем, друзья, удачи, всем пока. Я надеюсь, вам, конечно же, понравился этот бой. 100-й прохождение ударной группой. Спешите, какой командой проходить следующих боссов. Пишите, может быть, МК-11
Инфинитс попробовать, да, или какую-то, допустим, да, Круга Теней. Пишите, друзья, будет интересно очень почитать. Всем удачи, всем пока, друзья. Я надеюсь, вы подписались, конечно же, на канал уже и воткнули лайкусь, и написали ваш комментарий гневный, можно даже и дизлайк, если вам, конечно же, не понравился видос, конечно же. Всем удачи, всем пока, с вами был Киевлянин, да пребудет с вами Mortal Kombat Mobile, конечно же. Встретимся, друзья, уже на 120-х боссов, это будет завтра, друзья. Всем удачи, пока.